В университет поступают либо получить диплом, либо получить образование. Я приглашаю к нам на кафедру тех ребят, которые хотят получить действительно образование. Образование, которое признано не только у нас на Украине, но и далеко за ее пределами, за рубежом. Это образование позволяет нашим выпускникам найти работу, свободно найти работу как программистам, системным администраторам э, в компьютерном дизайне э, у нас в городе, в области, по Украине. Э, можно привести много примеров наших выпускников, работающих в зарубежных фирмах, IT-фирмах, фирмах, занимающихся компьютерными технологиями. Э, и не рядовыми программистами, а руководителями проектов, руководителями отделов. И самое последнее событие – это наши ребята сборная команда университета, созданная на базе студентов нашей кафедры и математического факультета, который возглавляет доцент нашей кафедры Парамонов Антон Иванович, успешно прошла все отборочные туры чемпионата мира по спортивному программированию и стали серебряными призерами 2011 года. Значит, они из Соединенных Штатов, из Орландо привезли кубки, привезли медали серебряных чемпионов. Безусловно, это гордость не только нашей кафедры, гордость университета, гордость региона и гордость Украины. Это еще раз показывает о том, что мы умеем готовить. И поэтому я приглашаю еще раз всех тех ребят, которые хотят получить серьезное образование по компьютерным технологиям и особенно по программированию.